Срывают листья руки ветра, и это вижу я в окне, а смерть любого человека — удар коварный и по мне. Озноб, как ток, бежит по коже, и замирает в сердце гимн. Со смертью ближнего я тоже соумираю вместе с ним. Я, вероятно, бы слукавил, коль попытался скрыться в тень, и, как сказал апостол Павел, я умираю каждый день, чтоб подарить мне счастье рая. Когда-то умер Иисус, и с Ним в скорбях, соумирая, воскресну я и вознесусь в тот город, где зло будет лишним, в небесный Иерусалим. Пока же, если гибнет ближний, я умираю вместе с ним. Я умираю ежедневно, столкнувшись с яростным врагом, но в день, когда войду я в небо, исчезнет в горле горе ком. Ну а пока я горем личным считаю смерти всех людей и умираю вместе с ближним, пожалуй, даже. Каждый день я умираю постепенно, со смертью братьев всякий раз, но знаю, рухнут плоти стены, и вспыхнет вечность, как алмаз.